Здравствуйте, уважаемые любители народного творчества, гармонии, баяна и хорошей, доброй песни. Здравствуйте. Совсем недавно на территории Челябинской области и Челябинска прошел большой всероссийский фестиваль гармонистов. Он прошел на территории Сосновского района при поддержке главы администрации этого района Владимира Петровича Котова. Концерты состоялись в различных сельских поселениях, и заключительный концерт был в саду имени Пушкина в городе Челябинске. Областное телевидение сняло этот концерт в полном объеме в селе Долгодеревенском. И зритель, пришедший на эти концерты, был очень счастлив и получил громадное удовольствие. Собственно говоря, мы хотим, чтобы это удовольствие получили и вы. Я прошу вас всех удобно устроиться и послушать, и посмотреть уникальный концерт народных талантов. Это был действительно настоящий живой концерт, который, я думаю, будет вам интересен. Итак, смотрим. Нам с тобой, дружок, гармошечка на свете всех милее. Тихая и славная мелодия польет. Выгляни, моя подруженька, в окошечко скорее и послушай, как моя гармошечка поет. Ух ты, ах ты, ох ты, гармонь поет. Ух ты, ах ты, ох ты, как поет. Сама гармонь играет, не сама выводит трели, то играют пальчики ученые мои. Не сама ты завлекаешь у зеленой тонкой ели, это завлекают глазки черные твои. Ух ты, ах ты, ох ты, гармонь поет. Ух ты, ах ты, ох ты, как поет. О, гармошечка двухрядочка, ты в эту темную ночку не давала миленькой уснуть и на часок. Что же сделалось, случилось во зеленого садочке, если не могу забыть твой дивный голосок? Ух ты, ах ты, ох ты, гармонь поет. Ух ты, ах ты, ох ты, как поет. У нас в гостях у Митрофановны наши любимые друзья. Выходим на сцену. Ух ты, ах ты, ох ты, гармонь поет. Ух ты, ах ты, ох ты, как поет. Как поет. Спасибо, ребята. Мы оставляем на сцене нашего мэтра. Александр Петрович – это вообще уникальный человек. Конечно, он о себе никогда ничего не скажет. Живет он совсем недалеко от нас. Это город Каменск-Уральск Свердловской области. Они открывают наш концерт с темы войны. И вот
любая тема войны, она не должна обходиться без гармонии. Гармонь помогала нам победить на войне. Гармонь сегодня на сцене. Ветераны на сцене. Валентина Митрофановна. Давно закончилась война, но до сих пор перед глазами землянка, гармонист, солдаты на привале. Горит фонарь, в землянке тишь, холодный воздух чист. Достал гармонь и заиграл уральский гармонист. Ну вот один, потом другой смахнул слезу рукой, и каждый пил родной, и месяц за рекой, далекий дом, невесту и сестру. И каждый вспомнил, как шумят березы на ветру. Он лучше всех играл в полку. Не парень, а огонь. Бежали пальцы по ладам, и пела нам гармонь. Гармошка пела про Катюшу, про землянку, жаркий бой, и каждому вселяла в душу: мы все придем домой. Бойцам казалось, нет войны, и пули не свистят, гармошку слушают они, на празднике сидят. Холодной и сырой землянке солдаты пели под его гармонь. Да так играл он на тальянке, что в сердце согревалась кровь. солдаты в бой, сквозь воду и огонь, за родину, за край родной, и согревала их гармонь. Горит фонарь, в землянке тишь, холодный воздух чист. За песни славные тебе спасибо, гармонист.